Всем привет! Меня зовут Алексей, компания CarFormer. Сегодня я вам хочу показать пример замены модуля питания 220 на 12 вольт для Apple TV 4. Адаптер выглядит подобным образом. Это аккуратная плата серийного производства, разработки CarFormer лаборатории. И переходничок, который устанавливается также внутри Apple TV, для того, чтобы можно было не напрямую подключать к проводам, а через коннектор, чтобы можно было его легко снять в случае надобности. Для чего это вообще нужно? Apple TV используется для переноса картинки с айфонов на штатные мониторы. Также его используют как ТВ-приставку для просмотра всякого медиа-контента с интернета. Что мы делаем для того, чтобы установить наш адаптер? Мы берем Apple TV 4. Выглядит он вот так вот. С одной стороны у него коннекторы, со всех сторон остальных у него ничего нет. Здесь только есть светодиод. Для того, чтобы демонтировать, нужно первоначально снять крышку. Крышка очень плотно прилегает к стенкам, поэтому ее нужно снимать с помощью либо медиатора плотного, либо тонкой отвертки, как я делал. Мы просто поддеваем и аккуратненько расщелкиваем все защелки. Защелок тут немало, поэтому с самого начала у вас могут возникнут трудности, но это только попервой. После демонтажа мы видим подобную картину. Для того, чтобы снять первоначально алюминиевую планку, нам нужен торкс на 7. И мы начинаем откручивать все болты. Все, планку аккуратно демонтировал, болты все вместе. Мы видим основную плату, где есть два болта. Раз и два. Мы их откручиваем. Отдельно откладываем. Замечу, что этот болт у нас хромированный, он является проводником питания, поэтому сделайте фотографии при разборе, чтобы вы точно понимали, в каком положении и где он должен быть установлен. После того, как мы открутили, мы снимаем основную плату. Выглядит она вот так вот. Далее мы видим железный такой вкладыш, который крепится у нас с 4 торксами. Раз, два, три, 4. И у нас есть коннектор для 220 вольт, он крепится торксом на шестерку. Аккуратно, не теряем болты, потому что найти их потом будет проблематично, слишком маленькие. Также их отдельно откладываем, чтобы не потерять. Обращу внимание вам на вот эту вот часть. Здесь у нас установлен такой резиновый демпфер и светодиодный проводник, для того, чтобы можно было видеть, активен сейчас Apple TV или нет. Демонтировать довольно просто. Я просто снимаю демпфер. И также светодиодный проводник. В данном случае он снялся легко, но иногда приходится немножко нажать на него отверткой. Далее мы пытаемся снять основной блок. Проще сделать это вот так вот. Все, можно сказать, что я его снял. Далее нам нужно демонтировать оригинальную плату питания. Первоначально мы отключаем коннектор и вынимаем разъем. Опять же, советую вас фотографировать для полного понимания того, где установлен хромированный болт подачи питания. И далее мы откручиваем болты крепления платы. Я демонтировал плату.
Опять же, сохраняю все болты. Вот так она выглядит, оригинальная. Мы ее откладываем. Далее берем нашу плату и устанавливаем логичным образом. И начинаю крепить в обратную сторону. Вот таким образом. Я ее закрепил, держится она плотно. Далее мы должны установить переходник. Мы переворачиваем, просовываем и крепим на два маленьких болта шестым торксом. Закрепили. Далее мы подключаем коннектор к коннектору на плате подобным образом. Проверяем, что все было плотно и контачило. Далее мы начинаем сборку в обратной последовательности. Мы берем корпус и начинаем ставить все обратно. Закрепили. Далее мы устанавливаем плату обратно. Нет. Все, закрепили. Далее нам нужно установить обратно светодиодный проводник. Делать это несложно, поскольку там есть ключ, как устанавливать. Ставится он только в одно положение, поэтому не перепутайте. Можете использовать пинцет, я просто уже отверткой навострился это дело. Далее мы устанавливаем резиновый демпфер. Не знаю, зачем он тут, но Apple лучше знает. Далее мы устанавливаем основную плату обратно. Фиксируем двумя болтами. Черным снизу и хромированным питание сверху. Далее мы устанавливаем обратно железную или алюминиевую плату, не знаю, что она сделана, и фиксируем ее. Далее устанавливаем обратно крышку. Можно посмотреть по креплениям, как она была. Чтобы сделать это в точности, как в оригинале. Все, крышка на месте. Плата питания установлена в Apple TV. Как вы видите, это не очень сложно при прямых руках и двух торексах на 6,7. Это может сделать каждый. Всем спасибо за внимание. До новых встреч.